Всем привет, продолжаем проходить по бочке на этом острове, мини-острове, вот этом, вот это у нас гонки, но их я второй раз что-то не особо хочу проходить, поэтому берем вот это вот другое задание, от кого-то там, болотный брат, время чада, братишка, не дрейф, давай, жизнь на грамм. Движение, пульс, самовыражение, молодежное течение, настой на уважение, делай то, что хочешь. Забыл переключить задание. Так, убить гротов 3, взять инженерность гротов 3. А он будет с нами стрелять? По гротам? Гранату какую-то в них кинул. Ух ты! Да, это чел, он говорит, что он опасный. И он, походу, действительно опасный. Он тут гранаты раскидывает. Wanna go? You wanna go? Да, дальше нам надо будет убить каких-то ящериц, да? Так, где они уже? Ой-ой-ой. Кстати, не пейте, я братишку воскрешу. Ну, эти ящеры его быстро вырубали. Как-то изи, да? Он не умрет в конце, интересно, потому что он такие трюки исполняет. Ого, как ты это сделал? Для меня тут лестница. Ой, унизили немножечко, унизили. Hello. Woo! Good answer, brah. Chad wants you to witness this badass base jump. Get ready for it. Doesn't base jumping usually involve a parachute? What? Parachutes are like the diapers of the sky, man. They're for babies. Don't you want to live on the edge? On the edge of danger? Head over there and watch the righteousness! Just let me know when you're ready for this, brah! Mm-hmm. И что делать мне теперь? Теперь надо заново подниматься, да? Здорово. Мы подняли заново. Но вообще мы немножко схитрили. Мы тут использовали вот эту станцию перемещения и все, просто сюда переместились.
to taste the danger! Righteous. Extreme hemorrhaging. Oh ho! Woo! Hell to the hell, yeah! Oh my hemorrhaging viscera, that was freaking red! All right. New stunt, what goes down must go up. That's how that saying goes in Danger Town. This elevator over here, it's way too slow. Let's speed it up with some friggin' rocket boosters! And you're sure about this? What I heard was, hell yeah, rocket time. Go get some! This is gonna be like a stuntgasm, brah! Ну, мы поняли, да, нам нужно поднимать топливные эти ящички, топливные бачки. А, вот идет первый, вот второй. Три. Устанавливаем бустеры. Раз, два. Блин, не проплыл. А вот это уже стояло. Как он туда запрыгнул? Куда стрелять? Какой запальник? А, вот. You know, you gotta admire his spirit. Так я и знал, что он улетит в космос. Но оно все к тому шло. Потому что он такой вот был опасный. Ему было все мало. И мало. Я что, за ним лечу? Не, у меня медленно. Угу, у меня медленный лифт. А, ну мы забираем, походу, его тайник. Тогда, раз, наверное, ему уже не нужен, мы заберем себе. Болотный брат. И почти 4 косаря. Это вот это, да, ружка? Значит, чада даже не существует? Хм. Как-то все это очень странно. Ну ладно, мы, наверное, отправимся уже тогда на основную нашу миссию. Это поговорить с Хами Локом. Good show, Vault Hunter. Certainly gave those bandits a walloping. Yes, tell your friends. While you free Reliance from the grip of those COV devils, I got that damn record contraption working. Let's find out where the vault key's hidden. Will you do the honors, Vault Hunter? To think, these might be the last words of Montgomery Jacobs. I'm drunk. Oh dear. I'm drunk, and I'm scared, boy. The zealots are after the vaults, and they'll come for ours. Only a matter of time. So listen, the Grand Reserve, the Holy Graveyard, and the Family Jewel, that's where you'll find the key. Boy, the Jacob's Tree has stood for centuries. Don't let it fall now. Pa, I'll never forget your last words. Damnation! Ugh. Gut rot's chewing through me like a pig through a pile of apples. All right, that's enough. Now, the family jewel is my father's ship. Crashed out in the jungle not too long after his death. Go find the jewel, Vault Hunter. If my father's cryptic message is anything to go by, there ought to be a key fragment on board.
Meanwhile, Alistair and I will investigate the other two clues. Ah, trek deep into untamed lands. I'm envious, Vault Hunter. Угу. Нас они послали на корабль. Смотреть нам нужно будет корабль отца вот этого Чубрика. Что здесь такого примечательного? Ну вот, судя из их разговоров, у меня такое чувство, что рано или поздно из них кто-то предаст нас. То есть, может быть, вот тот, может быть, еще что-то, то есть какая-то заварушка. Или же просто будет какое-то нападение такое серьезное на этот замок, и придется защищаться. Какие-то такие варианты. Ну, а мы давайте, пожалуй, пройдем в прожорливую сень. И это, как я понимаю, будет наша новая карта, да? На которой можно будет зайти, найти записки Тифона, разную other stuff, то есть другие все эти штучки. Ну, поехали. Так, вот такая вот карта с первого взгляда. Ну, такое. Hello, maybe you can help me. I'm looking for the family jewel. Oh, I know the family jewel. I'm Balex, the ship's navigator. I'll prove it. Here's coordinates for my ass. Now come save it. Нам нужно найти Балекса и найти корабль «Фамильное сокровище». Вот такая вот карта у нас тут. На самом деле лесная, да, то есть тот Чубрик сказал нам, что мы идем в лесную карту. Ну и в принципе так оно и есть. Самое здоровое, что пистолет перезаряжается, если мы убиваем вот в этом шарике кого-нибудь. F-ка на нем не работает. Да, ну еще бы он таких размеров, но все равно. То есть пока что с пистолетом мы изи справляемся с такими. А, он был внутри. Wainwright Jacob said there would be a vault key fragment in the ship. Oh, you're with Wainwright. Okay, alright. Yeah, I'll show you where the family jewel is. It's in a gorge nearby. I can get you inside. Я еще не понял, Барикс, это и есть кукла? Или это типа его радиосвязь? Ну, я думаю, что это типа радиосвязь. Но вдруг он кукла? Такое же может быть?
The jewel has seen better days. Yeah, I had to make an emergency landing after a disagreement between me and my combat pilot, Genevieve. So you got mutinied? Sounds better than a messy breakup, so we'll just leave it at that. The emergency hatch over there is held shut with hydraulic lines. Cut those, and we're in. Now that I got you, taking back the jewel's gonna be no problem. Genevieve's locked it down tight, but I know all the back routes. Pays to have a navigator on your side, huh? Ah, вот он этот корабль. Да, он просто огромнейший, просто на пол карты. Ля, какой красивый, да? Что-то не так с этой куклой, он говорил что-то про разрыв с командой, возможно, он будет злой, но это не точно. Сейчас будем проверять. Почему они каждый раз приходят и рассказывают всем этим злодеям свои планы настоящие? Ну сказал бы там что-нибудь левое, уже придумал бы, ай. А так он просто свои планы настоящие рассказывает, но она отпустила нас тем не менее, так что продолжаем пока идти.
Так, подвигаемся по салону. Ух ты, спасибо, робот. Откуда он взялся? Я вообще думаю, что это враг. Откуда он взялся, этот робот? Прикольно. Он воскресил нас. Вау. Медицинский робот. Вовремя. Забля, я что, по сюжету должен был умереть? Я думал, я случайно умер. Походу по сюжету. И он теперь стрелять в нас начал. Гренадерский стихийный излучатель. Увеличение стихийного урона. Ух ты. А как его сделать? Наверное, он под вот этот слот последний, да? Да. А он еще мне не открыт. Я не знаю, как его открыть. Ну, может, откроется сам по сюжету. Пока будем двигаться дальше. I'm Amara. It means deathless on 37 worlds, and it's a brand of conditioner on 8. Damn. But we all got off better than Genevieve. That ain't even how new worlds work.